Тут недавно в Америке произошло событие из разряда тех событий, о которых обычно пишут в светской хронике или в разделе новости культуры. Жена известного американского рэпера пришла на какое-то мероприятие практически голая. Вообще-то она-то ходит постоянно, и к этому все уже привыкли. Но в этот раз бедная женщина заявила, что так одеваться, вернее раздеваться, ее заставляет муж-абьюзер, а поэтому она приняла решение с ним развестись. Ну что же, сказано, сделано. Она с ним развелась. Но тут случайные очевидцы сфотографировали эту женщину, которая избавилась от ужасного мужа-абьюзера, когда она каталась на роликовых коньках в Риме. И что удивительно, хотя мужа-абьюзера рядом с ней уже не было, она все равно каталась голая. Для тех, кому интересно, фотографии я, как обычно, прикреплю в конце ролика. То есть получается, что если у бабы свистит фляга и ей постоянно хочется раздеваться в общественных местах, то мужчины здесь совершенно ни при чем.